Это место выглядит как сцена из готического романа «Замок Вебельсбург», что находится в самом центре Германии. Но его история, увы, совсем не сказка. В середине 30-х годов этот замок был преобразован в Академию СС и стал настоящим символом темной идеологии. А его знаменитая комната Черного Солнца до сих пор покрыта мистицизмом и вызывает множество споров и страхов. В этом видео я открою тайны Вебельсбурга, что скрывается за его стенами. Узнаем, как он стал частью пропаганды Германии конца 30-х годов и приоткроем завесу тех ужасов, что происходили вокруг этого замка. Так, понапринаехал я в замок Вебельсбург. Известен он тем, что здесь Гиммлер устроил Академию СС, и высшие чины и высшее офицерство проходило здесь идеологические курсы. То есть, собственно, вот здесь весь брейнвош и происходил, и потом растекался по всей Германии. Одним словом, это эпогей зла, и сейчас мы туда зайдем. Замок Вебельсбург был построен в период с 1603 года по 9 князем-епископом Падерборна Дитрихом фон Фюрстенбергом. В его истории случалась 30-летняя война, в которой он пострадал. Ну и от удара молнии также выгорала Северная башня. Первых минут в этом замке вы сталкиваетесь с историческими отсылками к средневековью. Вы видите убранство самого замка, как он выглядел в те времена. В этом замке не только офицеры СС зависали, но и тут также гоняли ведьм в средние века. То есть вот это пыточное для ведьм. Вот такое суровое средневековье. Основное внимание уделено культурному наследию не только замка, но и, я так понимаю, всего региона. Экспозиция включает в себя археологические находки от средневековья до нынешних времен. Если вы любите средневековье, вам здесь точно очень понравится. Рыцарские доспехи, мечи, кухонная утварь, различные картины изображения этого самого замка, старинные монеты, множество религиозных экспонатов. Вообще вся экспозиция напомнила мне какой-то краеведческий музей. Одним словом, полно истории о самом замке, о самом крае. Но вот что-то о Третьем рейхе вообще ни слова. И тут я что-то начал подрастраиваться. Ехал один смотреть музей, а попал совсем в другой. Одним словом, хитрые немцы всех обманули, и в этом замке нет никакой информации об истории СС, либо о Гиммлере и так далее. Здесь просто такой исторический очерк вы найдете внутри этого замка о средневековье и о веках этого замка. Но вот именно история нацистской Германии просто вырезана, ее просто нету, ни слова о ней. Но сейчас мы идем в здание по соседству, и там вполне возможно эта история имеется, и можно это все дело посмотреть и пощупать. В 1933 году Гиммлер посещает этот замок с целью сделать здесь штаб-квартиру тайной организации Черного Ордена СС. Кто бы знал, что через какое-то время эта организация будет контролировать всю Германию. Этот центр СС, по сути, стал Академией СС, где воспитывались высшие офицеры, после чего они отправлялись во все органы власти Германии, в различные военные подразделения, где занимались промывкой мозгов. Такие немецкие политруки. Где-то я это все видал уже. Ну да ладно. Замок также был базой для института Анненербе, который занимался изучением арийской истории, оккультных наук и мифов, а также оправдывал расовые теории, что лежали в основе идеологии СС. Попрошу вас обратить внимание вот на эту самую картину, что Гиммлер заказал специально для этой академии. В этой картине изображен весь смысл немецкого нацизма и фашизма. Посмотрите, сверху находится как раз-таки этот самый замок Вебельсбург, возвышаясь на горе. В центральной части картины, так сказать, семейные скрепы изображены. То есть семья, дети, дом, аграрии трудятся. В левой части картины, видите, изображены военные, что все это дело охраняют от злыдней всяких. Одним словом, флот и армия — лучший друг народа. Где ты это все, опять же, слыхал? Ну и в правой части светлое будущее и строительство новых, так сказать, территорий и завоеваний. Ну, конечно, основной момент на картине не был изображен. А рядом был Дэдкэмп, и заключенные работали на всю
эту академию СС и на весь этот городок. И, как выяснилось, большая часть заключенных оказались советскими заключенными. Из 3000 заключенных 2200 были заключенные Советского Союза. Концентрационный лагерь назывался Нидерхаген. Был он рассчитан на 3000 людей. Понятно, он регулярно пополнялся. Понятно, по каким причинам людей в лагере становилось меньше. Строили они ту самую нацистскую мечту, прекрасную Германию будущего. Блин, и эту фразу я где-то слыхал. Ну, с точки зрения Гиммлера, естественно. Вообще, на самом деле, Гиммлер и являлся идеологом нацизма, а великий австрийский художник просто являлся диктором, который несет этот самый нацизм в массы. Ну и еще армия выходцев из этой самой Академии СС. Спецслужбы, так сказать. Ну и жителей в эту деревню отбирали сугубо по размерам и цвету глаз, как понимаете. Короче, счастье немецкое строили ребята. Одним словом, замечательная выставка, экспозиция по поводу всего нацизма и как Гиммлер здесь устроил академию, и вообще этого городка здесь не было вокруг. Это как бы элитный показатель такой, как нацизм должен выглядеть, то есть как должна сообщество выглядеть. Он даже пытался заменить религию. Одним словом, очень прикольная экспозиция, но она находится не в самом замке, а в здании рядом с замком. Но потом вы все равно по экспозиции возвращаетесь в замок. То есть, кому не интересно смотреть быт и утварь Средневековья, вы можете сразу идти в здание рядом и, собственно, наслаждаться выставкой об истории, так сказать, СС. Черное солнце – загадочный и многообразный символ. Располагается в северной башне в зале обергруппенфюреров. По сути, это 12-лучевая свастика, расположенная на полу того самого зала. Этот символ стал ассоциироваться с оккультными аспектами идеологии СС и олицетворяла собой мистические силы, так и соединявшие с собой древние языческие верования с идеологией расового превосходства. Я пытался там поснимать, но меня сугубо жестко обругали там. Пришлось снимать из-под тяжка. Ну, там вот сверху. Служил этот зал местом встречи верхушки СС. Говорят, какие-то обряды там еще исполнялись. Ну и лидеры СС приходили туда подумать о судьбах человеческих, так сказать. Большое внимание Гиммлер уделял символизму, поэтому всем высокопоставленным офицерам вручалось кольцо с головой мертвой змеи, что олицетворяло власть. Как утверждалось, после смерти владельцев этих колец кольца отправлялись в этот замок обратно и хранились там как реликвия. Выпущено этих колец было несколько тысяч, и когда союзники захватили этот замок, большое количество колец куда-то вот пропало. Подозреваю, они где-то в Соединенных Штатах тусуются сейчас, эти колечки. После войны черное солнце стало одним из самых узнаваемых символов, связанных с нацистской Германией. Так что у кого видите такие татуировочки, вы знаете, кто он такой. Как говаривал классик, он окрасил себя в те цвета, в которые он окрасил себя. Ох, ребят, одним словом, какие у меня впечатления по поводу этого места? Я так понял, этот средневековый замок Гиммлер сделал Академию СС элитную здесь. То есть здесь вся эпопея эта и заворачивалась, и Брейнбош потом всей Германии пошел отсюда. То есть элитные офицеры СС здесь обучались. Городка этого вокруг не было изначально, и он был построен как элитный городок нацизма. То есть показать всем, как должен быть выглядеть настоящий нацизм и настоящая Германия. Да? А рядом неподалеку был дэткэмп, где заключенные, военные заключенные в этом дэткэмпе трудились на весь этот городок и на всех этих эсэсовцев. И, как выяснилось, большая часть заключенных там были советские заключенные. И из 3000 заключенных 2200 были советские заключенные. Вот такая вот история нацизма. И прям сердце нацизма Германия. Я не думаю, что мне шикарно удалось передать всю эту атмосферу замка и истории концлагеря. Видимо, пока читал и слушал всю эту историю, забыл от шока поснимать, но тем не менее я старался. Напишите мне в комментах, что вы думаете по поводу этого замка и вообще этого места.